Ах, если бы земля умела говорить, она бы от боли громко застонала, заставила б людей прощения просить. Земля б, наверное, людям так сказала: не мачеха я вам родная мать. Я вас пою, кормлю и согреваю. Зачем меня сжигать? За что меня взрывать? Веками о покое я мечтаю. Ах, если бы земля умела говорить, она б сказала: думайте о детях. Их так легко убить, но тяжело растить на этом неспокойном белом свете. Ничто вас не спасет, когда в короткий миг кровавый смерч охватит всю планету, чтоб вдруг не услыхать последний детский крик. Подумайте, живущие, об этом. Ах, если бы земля умела говорить.